когда руки не из того места, а у тебя белый керамогранит. Раньше пришлось бы сначала пропылесосить, потом помыть пол. Но я хитренькая и заказала себе на ВБ беспроводной моющий пылесос для сухой и влажной уборки. Пылесос раскладывается на 180 градусов и моет даже под мебелью. Вплотную прилегает к плинтусам, подходит для всех видов покрытия: керамогранит, ламинат и, конечно же, ковры, сочетая в себе сухую и влажную уборку. А функция самоочистки и сушки валика покорила меня в самое сердечко. Просто ставите пылесос на базу, и всю грязную работу он сделает за вас. А режим стерилизации убивает микробы и бактерии. Идеально подойдет, когда в семье маленькие детки. Артикул оставлю в описании и наслаждайтесь чистотой.